Сегодня відбувається презентация вперше в Украине военного транспортного летака Ан-178, который имеет заменить собой радянські Ан-32 и Ан-28. Вот этот самолет может сегодня поднимать 16-18 тонн и перевозить его на расстояние от 3 там до 5 тысяч километров. То есть вот это вот его уникальность, он может использоваться и как десантный, и как санитарный, и как спасательный самолет для спасения на воде. То есть он может десантировать специальное оборудование, как лодки спасения, специальные плоты, то есть для людей, которые требуют помощи. В то же время он может использоваться и как вариант и э, заправщик. То есть можно установить внутри самолета топливный бак дополнительный, и с помощью его у нас есть такие варианты делать заправку самолетов в воздухе. Есть требования от Министерства обороны, значит, и единственное, нам надо осталось решить вопросы постройки этого самолета именно с военными признаками, которые нам сегодня выставлено требование. Нет, это имеется в виду, что надо сделать специальное оборудование военного назначения, установить на этот самолет. Во-первых, мы проводим программу импортозамещения. То есть, если у нас не получается сегодня поставка с России комплектующих, они сегодня такие есть у нас затруднения, то, естественно, мы приняли программу провести замену этих, этих комплектующих. Значит, эти комплектующие теперь мы берем, естественно, из западных стран, это раз. И второе, мы это берем и наших украинских разработчиков. А це от Ан 30 розвідної літак Ан-30. Саме такі літаки здійснюють аеророзвідку для польотів, які потім використовуються для створення топографічних карт. Ми сидимо зараз у кабіні пілота. Я сиджу на місці першого пілота, От моя оператор сидить на місці другого пілота безпосередньо за штурвалом. Тобто, якщо зараз ми вирішимо, скажімо так, покинути це місто, то можемо зліті, але за словами пілота вже не сядемо. Це производство... аэрофотосъемки для создания карт. Как здесь боевые вылет вот по деталях все можно? Ставится, ставится задача сперва экипажу, то точки назначения. Дальше выполняется полет, выход на точку, работа по точке. Ну, я слежу за отвечаю за работу двигателей всех систем э, самолета, за их исправность и точную работу.